Уличный светошумовой извещатель OFS GV, излучающий звук большой мощности, применяется как сирена в составе сигнализации VG103T, G30 и VG107T, так и автономно. Постановка на охрану с пульта дистанционного управления и с подключением беспроводных датчиков разного назначения в количестве не более 20 штук. Сила звука устройства в пределах 110 дБ, удобно эксплуатировать на каких-то автономных объектах, где есть человек, и требуется лишь привлечение внимания.